Поприветствуем на сцене дуэт Анны Бердниковой и Александра Алексеева с музыкальным номером. Под ваши громкие, бурные аплодисменты. И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, более неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя ой, болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он тебе неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет как. Я исхожу, все тебе не так. Обмани души, помаленечку. Добиваю тебя, как птица зеленечка. Ты на светофоре, а я просто отхожий. Видим мы люди в поиске себе похожих. Разглядел тебя с 3000 костров. Ну и наломали бровь. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, но ты не неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя ой, как болит. Мое трезвое сердце вроде бы стало биться. То, что не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивает виски. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не боишься быть кем-то и говорить красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуй. Зачем мы развели костер, который не задует? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, но ты не исправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя ой, как болит. Это какие выступали? Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.